До 120 років забути про старість і хвороби це цілком можливо. Довели сучасні лікарі. Єдина умова для цього дотримуватися здорового та активного способу життя. Про секрети довголіття, молодості, стрункості і краси дізнаєтесь у наступні півгодини у програмі Модне здоров'я. А я Вероніка Ухалкова, і ми розпочинаємо. Дивіться сьогодні у програмі: інтимно здоров'я жінок забезпечить правильна білизна, який вид спідньо найкраще обрати для теплої пори року. Наружний матеріал і внутрішній, що немаловажно, який соприкасається з тілом, виповню нас із мікрофібри з добавленням еластана. Схуднення та фітнес, чому іноді фізичні вправи не допомагають. Та що слід знати, перш ніж розпочати тренування у спортзалі? Коли ви займаєтесь на тренажерах, ви впливаєте на свої мишці, вони укріпляються, їх становиться більше і вони начина. тратить все больше и больше калорий. Мезотерапия для облыча. Уси за и против инъекций молодости и красы. Несмотря на то, что уколами красоты называют все инъекционные процедуры, это абсолютно разная вещь, которые подбирает врач. И эти процедуры имеют абсолютно разное назначение и эффективность. Ви пам'ятаєте у минулих випусках програми модне здоров'я. Ми вже говорили про те, наскільки комфорт та якість білизни важливі для жіночого здоров'я. Але звичайно, обираючи новий комплект, кожна чарівна пані думає про те, наскільки привабливо вона буде виглядати у новій білизні. Про комфортну та якісну безшовну білизну сьогодні в нашій студії ми будемо говорити із менеджером презентації компанії Анабель Арто Надією Олександровою. Вітаю вас, добрий день. Допомагати жінці бездоганно виглядати і бути впевненою у собі за будь-яких умов. Білизна Арто – це передусім висока якість, адже її створюють на українському підприємстві, що у Харкові. При цьому вишукані моделі від Арто доступні за ціною. Відносно недавно у продажу з'явилася безшовна белизна. Ось так она выглядит. А я хочу запитать, что действительно ось такая белизна створена без единого шва? Бесшевное корсетное белье появилось относительно недавно, около 10 лет назад. И уже сумела завоевать в симпатии женщин всех абсолютно возрастных категорий. При производстве бешевного белья применяется технология, основанная на синтезе математики, дизайна и программирования. То есть это высокотехнологичное производство. Здесь используется лазерная обработка срезов и практически отсутствие швов. Поэтому делает такое белье комфортным для ежедневной носки. Единственное место это где используются швы, это пришивается у нас застежка и место крепления крючка для бретельки, что невозможно иначе технологически. С днем на улице становится все больше теплее, а на шодях становится все больше легким. И мне кажется, что именно такая белизна, бесшовная, это идеальный вариант для лета. Вы правы. Бесшовное корсетное белье обладает рядом неиспоримых преимуществ, которые выделяют его среди всего ассортимента белья. Оно у нас практически незаметно под одеждой, так как не имеет швов, мы с вами видим. Mm -hmm. да? Оно очень комфортно в носке, не мнется, не жмет, не давит, при этом плотно облегает за счет эластичности материалов, из которых оно изготовлено. Оно у нас не передавливает ткани, абсолютно не оставляет следов у нас на теле, потому что края обработаны при помощи лазера. Использование специальных материалов для изготовления этого белья или сделать его комфортным, приятным на ощупь. Вы можете попробовать uh -huh. какой-то насколько бархатистый, да, ведь, приятный, приятный к телу материал. материал. Uh -huh. да, то есть это универсальный. Такой. Для женского здоровья так очень дуже важливо из якого материала створена белизна? Конечно же, комфорт, чистота и дыхание – это залог здоровья кожи. Наша торговая марка представляет белье, которое полностью удовлетворяет всем этим требованиям. Наши отделы конструкторов и технологов изготавливают уникальные конструкции или кала, по которым изготавливаются наши изделия, и они приобретают уникальную форму и посадку. Внутри находится тончайшая поролоновая форма, можете пощупать. Вот, наружный материал и внутренний, что немаловажно, который соприкасается с телом, выполнен у нас из микрофибры с добавлением эластана фибра, это современное высокотехнологичное такое полотно, очень uh -huh. тонкое, которое изготовляется при помощи переплетения сверхтонких нитей полиамида и полиэстера. Оно не мнется, не пеленгуется, очень комфортно в носке, эластичный материал, который причем пропускает воздух и влагу, что немаловажно у нас, да, для комфорта нашей кожи. Также хочется напомнить еще два немаловажных фактора, которые очень важны для здоровья. Это первое, что обязательно любое белье, в том числе и корсетное, должно быть правильно подобрано по размеру. Uh -huh. И в Второе, то что медики, конечно же, не рекомендуют носить любое белье больше 8 часов. Ну, максимум это 9-10 часов, как показывает практика, да, особенно белье, которое с эффектом пуша. А, до речи, какие модели бешовной белизны от Аннабель Арто ныне користуются наибольшим попытом? Наша компания выпускает 4 базовые модели бюстгальтерных на 4 различных формах чашек. Это все это чашки формованные из поролона. Две у нас с эффектом супер пушап, увеличивающим в грудь на два размера. Две модели у нас без пушапа. 31 и 36 модели у нас модели с эффектом двойного пуша по увеличивающей грудь на два размера вот можно посмотреть они хорошо приподнимают сбежают грудь к центру можно посмотреть 31 модель имеет ровный верхний край здесь обе модели у нас широким поясом угу. который фиксирует очень хорошо грудь и создает дополнительный эффект корсета даже утягивает проблемные места фигуры можно так сказать и вот 36 модель можно посмотреть эта модель у нас абсолютно без каркасов то есть видите вот угу. у нас абсолютно гнется в разные стороны очень комфортная модель и собирают грудь центру, да, создает, в общем, прекрасный визуальный эффект, создает эффектную вожделенную ложбинку. А вот э, все-таки вы нанимаете разные эти модели? Чем вы выдвигаете? Все они подчеркивают декольте. Разница в том, да, да. что -то здесь разный верхний край чашки у нас, и это бескаркасная. Эффект они создают одинаковый, но это еще больше подчеркивает ложбинку у нас под между грудью. И две у нас модели без пушапа. Это 33 и 34 чашки. 33 у нас модель. Имеет горизонтальный верхний край. Модель так называется Анжевика под разновидность модели Balkanet имеет среднюю такую широкую часть, широкий такой пояс внутри застежечки на два крючка. Эта модель предназначена для того, чтобы приподнимать грудь снизу, поддерживать ее снизу больше. И 34-я модель у нас популярная модель. Создает тоже эффектную ложбинку, приподнимает, собирает грудь к центру. Такой V-образный прекрасный вырез, который вот подчеркивает очень декольте. Ко всем моделям нашего бюстгальтера можно подобрать трусики бесшовные. Здесь у нас комфортная задняя боковая часть, можно посмотреть. Да, вот сбега, он Тоже выполнен из микрофибры, тонко дышащей, которая пропускает воздух и влагу. Белье это Абсолютно незаметно под одеждой. Это даже под самым облегающим можно носить. Вот летом, конечно, это на да, тонче платье. Да, можно вот абсолютно, взять. да. Очень комфортно. И причем имеет хлопковую ласовицу для улучшения гигиенических mm -hmm. свойств, как и все наше белье. Вот же тривающая программа ⁇ модно здоровье ⁇ Сегодня мы говорим о про уникальную башевную белизну. И, нагадаю, у нашей студии менеджер из презентации торговой марки «Анабель Арту» Надия Александрова. Ну, Я бачу, що окрім класичної бешовної білизни, сьогодні ви собою принесли ще дуже багато ось таких яскравих моделей. так? Хочу вас запитати про модні тенденції, які актуальні у цьому сезоні. Наш відділ дизайнерів, вдохновлено останніми показами на подіумах і останніми трендами, розрабатували свої собственные принти. Тобто, наші уділий унікальні як по формі, так і. Конструкторы разрабатывают эти все формы и изделия. Так и по расцветке. Весна утро года побудила наших дизайнеров на создание моделей в пастельной цветовой гамме. Это бежевая, голубая, розовая, которая навеивает нежность, романтизм. Не да, да. Также э, с приходом да. лета хочется нам буйство красок, хочется энергии. Наши дизайнеры предлагают несколько моделей с узорами в различных цветовых решениях, это в основном классические цвета, а также эффектные цветочные принты, Есть вот такие крайне. вот сирени, У -у -у. да, которые повышают настроение, заряжают женщину позитивом, энергией, бодростью, что несомненно всегда передается окружающим. Надія дуже дякую, что вы сегодня завітали до нашої студії, поділилися цими цікавими секретами жіночої білизни та жіночої краси. Дякую. вам за приглашення. Хочеться пожелати нашим телезрителям, каждой женщине найти свою уникальную модель, в которой она будет совершенно и изысканной, будет радовать своей красотой окружающий мир. Далі у нашій програмі схуднення та фітнес. Чому іноді фізичні вправи не допомагають? Та що слід знати, перш ніж розпочати тренування у спортзалі? Коли ви займаєтесь на тренажерах, ви впливаєте на свої мишці, вони укріпляються, їх становиться більше, і вони починають втратити все більше і більше калорій. Мезотерапія для обличчя. Усі за і проти ін'єкції молодості і краси. Несмотря на то, что уколами красоты называют все инъекционные процедуры, это абсолютно разные вещи, которые подбирает врач, и эти процедуры имеют абсолютно разные назначения и эффективность. продовжуємо нашу програму. Тема здорового схуднення. Якщо ви вирішили позбутися зайвих кілограмів, стали займатися у спортивній залі або відвідувати танці, йогу, плавання, але жодних результатів не бачите? Можливо, інформація з нашого наступного сюжету вам допоможе. Адже як виявляється, для того, щоб схуднути за допомогою фітнесу, він має бути особливим і включати у себе п'ять основних компонентів. Спонсор показу цієї рубрики міжнародна мережа жіночих фітнес-клубів. «Фіт Кьорс у мережі жіночих фітнес клубів Фіт триває всеукраїнський марафон схуднення. А ми продовжуємо слідкувати за успіхами та здобутками кількох його учасниць. Сьогодні жінки дізнаються про шість складових ефективного фітнесу від експерта фітнес-мережі. Але поки довідаємося, яких результатів схуднення вже вдалося досягнути учасницям цьогорічного марафону Фіт Кьорс. марафон похудіння уже длітся у нас полтора місяця. И о психологической адаптации можно уже говорить, что она совершилась, и теперь у нас пошли уже действительные результаты, которыми можно гордиться. Итак, Мороз Людмила. Людмила Мороз, 63 роки, пенсионерка. Ваш результат составил минус 26,5 сантиметров. Я вас поздравляю, это очень хороший результат. В весе вы потеряли уже 4,6 килограмма. Жировая масса составила минус 5,3 килограмма. – это прекрасный результат. И прибывает мышечная масса. Это очень важный показатель, который говорит о перестройке организма уже на новый лад. Губская Людмила. Людмила Губська, 32 роки, дизайнер, ну, сегодня буду говорить много о вас, потому что действительно у вас самые замечательные результаты. В сантиметрах вы потеряли уже 43 сантиметра. Вы большая молодец, потому что за такой короткий период времени это действительно рекорд. А ваш вес составил минус 10,5 килограмм. Это замечательный результат, где вы проявляли неотступность 100%. Жировая масса ушла на 10,7 килограмм. И мышечная прибавилась на 2,3%. Сорока Евгения? Да. Евгения Сорока, 21 рик, студентка. А, рада сообщить вам о вашем результате. В минус 27 сантиметров. Поздравляю вас. В весе вы ушли на 1,2 килограмма. Жировая масса минус 1,64. И мышечная увеличилась на 1%. Смотря на все эти результаты, я хочу сказать, что проделано много работы. И действительно, ваша заслуга каждой в неотступности в работе над собой. Хочу отметить сегодня Людмилу Губскую, поздравить с ее рекордным результатом на сегодняшний день. Это минус 10,5 килограмм. Мне хотелось бы вас поздравить такой книгой Татьяны Винник Нація це практичка пособія, коли здорова вона може бути вкусна і введена в культуру здорового образу життя в сім'ї. Тому це вам поздравляю вас. А от що дається найважче у процесі схуднення? І як змінюється зовнішність та життя в цілому, учасниці марафону розповідають особисто. Я задоволена своїм результатом на сьогодні. Він не такий великий, але стабільний. Настрій весь час позитивний. Більш рухлива стала. не хожу, бігаю. Звичайно, худнути – це не легка справа. Для мене мабуть дві речі були найскладніші. Перше, це дотримуватись правильного режиму харчування, а друге регулярних тренувань. А моє окруження, в тому числі друзі, колеги, вони просто в від таких результатів. І з би, вже, поклонники, навіть, жінок. Вони побачили мій результат і теж хочуть займатися по системі фізкерс тому, що ну мені деякі гаворя, що я просто таю на глазах. А тепер для героїнь всеукраїнського марафону схуднення майстер-клас від старшого тренера мережі Фіткьорс. Чому деякі види фізичних навантажень не допомагають скидати зайві кілограми? Здравствуйте, дорогие участники марафона! Сегодня я хочу поговорить с вами о важности силовой тренировки. Я знаю о том, что вы достигли замечательных результатов благодаря нашей программе FitCurse. Но я хотела бы поговорить о том, чем же вы занимались до FitCurse и занимались ли раньше. Евгения, скажите, пожалуйста, вы что-нибудь пробовали раньше? Да, я раньше занималась танцами, Регулярно это давало мне энергию, положительные эмоции, но не способствовало похудению. Да, действительно, танцевальные тренировки это отличный вид физической деятельности. Они очень сильно повышают настроение, они способствуют развитию ритмики, пластики, но, к сожалению, в них отсутствует силовой компонент, поэтому значительным образом на обмен веществ танцевальные занятия повлиять не могут. Людмила, расскажите, пожалуйста, чем чем-то пробовали раньше заниматься? Раньше я занималась плаванием, получала от этого большое удовольствие, наслаждение, расслабление. Ну и сбросила всего лишь 2 килограмма за 6 месяцев. К сожалению, но очень многие, кто в надежде на похудение отправляются в бассейн, не достигают поставленной цели. Но это прекрасный вид нагрузки, который позволяет очень хорошо расслабить нервную систему и мягко укрепить опорно-двигательный аппарат и позвоночник. Только важно, чтобы Совместно с плаванием, если вам вам нравится плавать, вы хотите продолжить, чтобы у вас были все-таки силовые занятия, которые помогут вам повлиять на ваш обмен веществ. Людмила, расскажите, пожалуйста, вы раньше пробовали заниматься? Я займалася плаванням, але у мене питання іншого плану. Мої подруги ходять на сі його. І вони запитують, чому вони не можуть скинути вагу. Вони в якій вазі були, в такій залишились. Йога и пилатес – это э, прекрасные виды фитнеса, но они больше нацелены на гармонизацию духовного состояния, эмоционального фона, на э, растяжку. И, к сожалению, они также не способствуют э, значительному увеличению обмена веществ. Уникальность нашей программы Cures заключается в том, что это полноценный фитнес, в котором присутствуют все шесть необходимых компонентов. Первый – это разминка кардиокомпонент, силовой компонент, заминка и растяжка, а также белковое питание. Все эти компоненты помогают за достаточно короткий срок быстро и эффективно достичь желаемого результата. Дело в том, что когда вы занимаетесь на тренажерах, вы влияете на свои мышцы, они укрепляются, их становится больше, и они начинают тратить все больше и больше калорий, на что организм пускает свою жировую ткань, попросту от нее избавляясь. Попутно очень хорошо укрепляется здоровье. Здоровье, потому что работая на тренажерах вы мягко задействуете все суставы, позвоночник и укрепляете весь свой опорно-двигательный аппарат, а также отлично влияете на работу внутренних органов. То есть мы получаем здоровое похудение, плюс оздоровление своего организма, плюс, естественно, замечательное настроение. Потому что в процессе тренировки идет мощный выброс гормонов счастья, эндорфина, и поэтому женщина после тренировки буквально летит. Кто же из участниц дойдет до финала марафона похудения и что вдасться им достигнуть поставленной меты, узнаем в следующих выпусках нашей программы. Як ці краси це надзвичайно популярні нині косметологічні процедури, що допомагають вирішити проблему старіння та дуже багато проблем із нашою шкірою. Але кому ж довірити власну вроду, кому ж довірити власне обличчя? Ну, поради щодо ефективної мезотерапії дізнайтеся із наступного сюжету у центрі естетичної косметології та трихології Іран Букур. Да, вас! Здравствуйте! Сегодня мы снова завитала до вашего центра. І хочу сьогодні підняти таку тему, як ін'єкції краси. Дуже багато про них говорять, але мало жінок поки що знають, як насправді відбувається така процедура, і як взагалі розрізнити, тому що кажуть, що ін'єкції краси це і ін'єкції ботексу, це і біоревіталізація, це і мезотерапія, дуже багато складних назв. І не зрозуміло, у чому різниця, яку процедуру для себе обрати, і яка буде найкраща. Несмотря на то, что уколами красоты называют все инъекционные процедуры, это абсолютно разные вещи, которые подбирает врач. И эти процедуры имеют абсолютно разное назначение и эффективность. Мезотерапия, диспорт, ботокс, уколы гиалуроновой кислоты, контурная пластика. Единственное, повторяю, что их объединяет, это наличие маленькой тоненькой иголочки. Эффективность абсолютно разная. Я бы не хотела сегодня рассказывать обо всем, потому что, наверное, так и не получится, и времени нужно достаточно много. Сегодня давайте поговорим о мезотерапии. А что же такое мезотерапия? Мезотерапия практически назначается при всех абсолютно косметических, эстетических и возрастных проблемах, и она их решает. Список очень длинный, но, ну, например, это и пигментация кожи это синяки, отеки, мешки под глазами. Кстати, вот, вот это, наверное, ни, ни, одна процедура так не справляется с этой проблемой, как мезотерапия. Это мимические морщинки под глазами, это нарушение контура лица. Опять же, только мезотерапия решает настолько быстро вопрос вот этих жировых мешочков, которые возникают у нас под подбородком и, конечно, очень раздражают женщин. Что хочется сказать, что как раз эта процедура абсолютно безвредна назначается с 25 лет практически каждой женщине и очень полезно. Но мне кажется, для того, чтобы достигнуть таких хороших результатов, благодаря мезотерапии, про которой вы еще не рассказывали, очень важно, какой косметолог или какой лекарь проводит эти процедуры. Это вы, вот, очень важный вещь сейчас сказали, потому что на самом деле не косметолог, а только доктор. И если вы хотите сделать процедуру мезотерапии, обязательно найдите хорошего, квалифицированного доктора. Это очень важно, кому вы доверите свое лицо. Свое лицо я доверяю нашему доктору, главврачу, врачу-дерматологу Али Владимировне Христюк. И я хочу, чтобы именно она сегодня показала, как проводится эта процедура, насколько она комфортна, насколько она эффективна, и порекомендовала кому и как правильно ее делать и как назначать. Мезотерапевтическому методу уже более 50 лет. Его придумали во Франции в прошлом веке. Это самая безопасная из омолаживающих процедур. Мезотерапия рекомендована людям, у которых есть признаки обезвоженности кожи. Это инъекционная процедура. Мы доставляем полезные вещества в дерму кожи. Сейчас мы проведем процедуру нашей гости. Ее зовут Лиля. Лиля будет впервые получать эту процедуру. Лиля, вы не боитесь, чувствуете себя комфортно? Да, Может. мы. Озабляем. Мы нанесли обезболивающий крем, полежали немножко. И сейчас начнем процедуру. Эта процедура будет направлена на омоложение прежде всего. Для того, чтобы кожа была не обезвоженная, мы будем вводить гиалуроновую кислоту внутрикожно. С помощью мезотерапии можно решить э, очень много ва важных проблем э, у человека. Это и обезвоженность, это и омоложение, это и лифтинг, это и отложение, жировые отложения. Мезотерапевтически можно решить э, такую проблему, как отечность э, под глазами, синяки, э, цвет лица в общем улучшить. Тургор, тонус. В общем, это незаменимая э, процедура, э, которая на сегодняшний день самая безопасная и проверенная. Процедура длится в течение часа. С этим препаратом э, через два часа э, человек уже сможет выходить в люди и следов препарата не будет. Процедура закончилась. Давайте я вам Все дам зеркало, хорошо. вы на себя посмотрите. Вы видите папулки, которые в течение двух часов разойдутся полностью. На лбу уже исчезли, осталось немножко на шее. Так что через два часа можете хоть на свидание. идти. Да, я зря боялась. Все хорошо прошло, абсолютно безболезненно. Ну что, придете к нам еще? Обязательно. Через недельку желательно повторить. Спасибо вам. За те, що сьогодні були з нами та дивилися програму «Модне здоров'я вже наступного тижня. Ми готуємо для вас ще більше цікавої та корисної інформації. Ну а я нагадаю, якщо ви маєте додаткові запитання до експертів нашої програми, пишіть нам на нашу електронну адресу або на адресу нашої редакції, що зараз бачите на своєму екрані. Ну а я Вероніка Ухолкова. Прощаюся з вами до наступного тижня. І, звичайно ж, будьте здорові. Вже наступного тижня для вас у програмі модне здоров'я, радонові мінеральні вани та підводне витягування хребта. Як без операції лікують проблеми із хребтом та шиєю? Не даємо диску зміщуватись далі, покращуємо співвідношення між хребцями, покращуємо живлення між хребцевого диску і тим самим в деякому плані пригальмовуємо процес. Схуднення для ледачих, як міостимуляція допоможе позбутися зайвих кілограмів. А це питання, яке зараз цікавить дуже велику кількість людей. Ви зараз бачите, що ожиріння, воно вже майже як епідемія. Чим снідають українські зірки? Які страви найкраще обирати для ранкового прийому їжі? На гастролях може яєчну з'їсти Так інколи хочеться. О, Конечно. Обычный завтрак, но всего по чуть-чуть, чтобы можно было лакомиться. А також пластичный массаж, который позволит повернуть молодость та даже изменить рисы обличчя. Не секрет, что вот разные стороны лица иногда по-разному выглядят. Здесь некая асимметричность. Так вот, мастер, действительно мастер, эстетист-массажист, который обладает техникой этого массажа, способен исправить эту деформацию. Представляете?